Всем привет! Я решил записать видеоролик для тех, кто столкнулся с такой проблемой, как стук со стороны коробки передач на автомобилях Lada Vesta, Lada Granta. И еще я слышал, что есть такая проблема на автомобилях Renault Logan, ну, соответственно, Sandero. Вот. Дело в том, что я сам столкнулся с такой проблемой. В 2018 году, в конце апреля, я приобрел автомобиль Lada Vesta с двигателем 1.6, комплектация комфорт, вот, с механической коробкой передач официального дилера в городе Волгодонск. Вот, и столкнулся с такой проблемой, как стук со стороны коробки. Я так понял, эта проблема у многих есть на Вестах. Вот. Кстати, сразу хочу сказать, видеоролик будет долгим, наберитесь терпения, но все будет по делу, по существу. Будет интересно. Вот, так что наберитесь терпения, досмотрите до конца. Я первый раз записываю ролик для YouTube, так что просьба строго не пинать, строго не судить, сильно не пинать. Вот. Гадости в комментариях не писать, так как я все-таки стараюсь делать доброе дело для людей. Вот, ну, начнем, поехали. Продолжим. Купил я Весту и столкнулся с такой проблемой, как стук со стороны КПП на холостом ходу. В движении абсолютно никакого стука нету. Когда машина стоит, работает на холостом ходу, и какая-нибудь нагрузка на двигатель начинает дополнительно идти, то есть там, допустим, включаешь подогрев заднего стекла с подогревом боковых зеркал, либо включаешь кондиционер, начинает идти вот этот вот стук паршивый. Я при монтаже ролика постараюсь поставить этот момент. Вот. Это еще проявляется как, если сесть в машину, когда этот стук идет, и положить просто руку на рычаг КПП, чувствуется прям вибрация такая неприятная на рычаге. То есть как бы отдает все это аж на рычаг коробки передач. Суть в чем? Многие дилеры и сами там владельцы, вестоводы, там тазоводы думают, что этот шум идет от подшипников первичного вала. Поначалу меня тоже многие убеждали, что это так, но на самом деле это оказалось не так. Вся беда кроется вот в этом диске сцепления, который называется Valio. Этот диск был снят с моей машины. Вот, Valio. Я не думаю, что это поддельный диск, так как вот есть такая лейбочка тут. Я не думаю, что АвтоВАЗ покупал бы запчасти какие-нибудь паленые. Этот диск установлен на машину был с самого новья. Вот его, кстати, каталожный номер. 21730-160-1130-32. Вот, это каталожный номер АвтоВАЗа, а каталожный номер Valio. Вот он. C107-28-61R. Так вот, вся беда кроется в этом диске. Я сделал такое незамысловатое приспособление для того, чтобы показать вам его. Я честно скажу, что я его подсмотрел у человека тоже на YouTube. Вот. Просто болт зажатый в тиски, шайба, одеваем диск, сцепление. Вот так все это дело затягиваем. И смотрите, что у нас происходит. Вот он, люфт номер 1. Видите, да? Какой люфт? А вот люфт номер 2. Я думаю, многим этот звук будет знаком. Примерно вот так оно тарабанит, когда стоит на машине. То есть диск этот, ну это откровенная гадость. Хочу сказать, что у машины пробег всего лишь 13 600 километров.
Вот. И хочу отметить особое внимание, что этот стук у меня с самого новья машины, когда я ее покупал в салоне с пробегом 0 километров. Вот, машину завели в салоне, и я этот звук услышал. Но так как я не знал, что есть такая беда, я ему сначала значения не придал, и он был не сильный. Дело в том, что он проявляется тоже не всегда. Вот, он буквально немножко был и прекратился. Я не придал этому значения, как бы купил этот автомобиль. Если бы я знал, что будет такая проблема, я бы заказал бы у дилера другой автомобиль, я бы этот не стал покупать. Ну, дело в том, что попалась вот такая вот мне машина. К дилеру я обращался с этим звуком. Ну, у дилеров, вы, как сами знаете, всегда все нормально, это особенность автомобиля. Вот. Ну и решил я решить эту проблему за свой счет. Почему? Потому что, ну, во-первых, устал с ними бодаться, во-вторых, даже если бы дилер признал бы это гарантийным случаем, то проблему, я думаю, может быть, решили бы, может нет. Почему нет? Потому что, во-первых, дилер ставит только оригинальные запчасти, а оригинальные у них как раз вот это вот валево. И пришел бы, вполне возможно, точно такой же диск бы. Его бы поставили, и проблема бы не ушла. Это во-первых. Во-вторых, им нужно сначала разобрать, ну, узел, в данном случае снять коробку. Вот, добраться до этого сцепления, уточнить именно, что это диск, и они будут заказывать его у завода производителя, у АвтоВАЗа. А это, как правило, занимает 2 недели. Ну, я не могу себе позволить, чтобы машина моя 2 недели просто стояла на станции. Вот, поэтому я решил как бы сделать все это за один день, за свой счет. Но также у дилера. Хотите там, матюкайте меня, хотите пишите гадости, ну вот как-то так я решил. Хотя я такой человек, что, ну, люблю пободаться, ну, скажем так, не люблю, но приходилось в жизни бодаться, и много я там всяких судов, исков выигрывал. Но в данном случае вот как-то так получилось. Вот. Ну, я что хочу сразу сказать. Проблему эту я решил. Вот, и сейчас я буду рассказывать, каким образом я решил. Кстати, вот диск этот, как он устроен. Вот пружины вот здесь вот стоят, вот без люфтов, все хорошо. Но тут есть такие маленькие пружинки. Сейчас я вам их покажу. Вот тут вот они стоят. Вот сейчас я буду диск поворачивать. Будет видно, как она... Постараюсь на камеру сейчас, чтобы было видно. Как эти пружины сжимаются. Вот видите, как все тут люфтит. Все болтается, как живое. Вот пружина сжимается в одну сторону, вот в другую. Там какие-то пружинки стоят, я не знаю, ну детские какие-то, как это авторучки. Вот. И не работают они, видать, должным образом. Блин, не получается. Ну, в общем, посмотрите просто на это безобразие. Ну, как бы, это, я считаю, просто брак. Я хочу почему подчеркнуть именно, что это брак. Опять-таки отвлекся от темы, отъехал. То, что на машине эта проблема с самого новья. Во-первых, стучащий диск. Во-вторых, я езжу очень аккуратно. И за 13 тысяч я просто не мог его так убить, этот диск. Я как бы трогаюсь плавно, без всяких пробуксовок. Там, я не шлифую, на буксире никого не таскаю. Зимой там тоже нигде не буксовал, в грязи нигде не застревал, не буксовал. Вот, то есть это просто откровенный брак. Я так думаю, вот эта фирма сделала брак и решили ничего не отзывать, я так понял. Ну, в общем, вот такая вот лажа. Вот такой вот диск валил. Что дальше? Как я решил бороться дальше с этой темой? Я также читал одного человека, который писал в интернете, что, ну, не один, а вот несколько людей, по-моему, писали, что ставят сцепление САКС. Кто как называет? САКС, Сейч, ЗАКС, ЗАХС. Вот. Кому как удобно, пусть тот так и называет, но я его называю САКС. Вот. Сейчас оно у меня тут лежит, я вам покажу. И там, кстати, сзади есть наклейка, сейчас я покажу. На наклейке написано, что правильно считается ЗАГС. Вот. Видите, да? Марка ЗАГС. Ну, а там пусть называет его кто как хочет.
В общем, что человек писал. Набрел я как-то на какой-то форум, на котором обсуждали эту тему с тарахтением коробки. И человек один написал, что... люди писали, что кому-то меняли коробку даже по гарантии. Вот. Меняли коробку, а сцепление, я так понял, ставили то же самое. Потому что, так как дилер приговорил коробку, значит, АвтоВАЗ прислал только коробку. Сцепление поставили тоже на место. Человеку меняли коробку, и звук никуда не уходил. Тарахтение так и оставалось. Люди отчаивались, и вообще уже не знали, что делать. Вот. Это еще хорошо дилер, так скажем, добросовестный попался, который еще решился что-то, коробку поменять. Обычно вообще людей лесом шлют. Вот такая у нас поддержка у дилеров Лада, блин. Вот. В итоге человек сам понял, что это диск сцепления, и попросил заменить диск сцепления. Мы поменяли диск сцепления, и все, этот звук ушел. Вернее, он даже не диск сцепления поменял, а полностью сцепление поставил фирмы Sachs. Вот. Ну, так как он советовал Sachs, я тоже решил купить Sachs. Вот его каталожный номер, кстати. Это именно идет на Весту. На Весту и на Гранту, по-моему, он идет. 3950-097. Потому что обычное вазовское сцепление туда, в принципе, подходит, но оно чуть слабее, потому что на Весте 106 лошадей, а на Приорах там и на старых, на других машинах там 98. Здесь оно чуть усилено, и самое главное отличие у него, так-то корзина, там диск сцепления, все там подходит, подойдет на Весту и так. Отличие все в выжимном подшипнике, вот такой вот он на Весте. Вот так он именно выглядит. Вот. Ну, это фирмы Sachs. Сделан из пластика. Хорошо это или плохо, я не знаю. Общался с людьми, они говорят, что тут пластик довольно-таки прочный и ходят они долго. И что многие производители сейчас делают именно их из пластика. Я об этом спорить не буду, в этом я не разбираюсь. Я вообще сварщик. Это моя мастерская. Я сварщик-аргонщик. Ладно, вернемся к нашим баранам. Вот он у нас диск Sachs. Купил я его в интернет-магазине. Вот, сейчас я вам покажу, что мне в нем не понравилось. Сейчас мы берем вот этот, откручиваем. Ставим на его место хваленый Sachs. На вид выглядит все очень прилично, все хорошо, все классно. Но я же говорю, я у человека подсмотрел видеоролики, как он сделал такое приспособление для проверки диска. И вот, когда мне пришел данный комплект сцепления, что меня насторожило. Этот люфт присутствует, но намного меньше, чем на диске Valeo. Но он есть. Не понравилось мне, что здесь вот так вот легко вращаются пружины. Вот. Они прям вот, если диск потрясти в руках, просто я в одной руке держу телефон, в другой делаю вот эти вот манипуляции, я не могу его взять и потрясти. Даже слышно, как они вот болтаются. И вот этот люфт на нем присутствует. Он тоже меньше, чем на Valeo, и он более такой тугой. Пружины, видать, там стоят более тугие, но все равно он присутствует. Меня это насторожило. И так как у меня нет ни времени, ни желания, ни денег лишних, чтобы снимать, ставить коробку туда-сюда, экспериментировать с этим сцеплением, я решил с этим сцеплением отказаться от него. Еще раз его покажу. Вот тут какие-то каталожные номеры, видать, на нем. Вот, или что там, я не знаю. В общем, решил я его не ставить. Как раз встретился я с одним своим хорошим другом, механик, занимается ремонтом автомобилей. Значит, что он мне посоветовал? И, кстати, как раз накануне в интернете я почитал, что лучше всего поискать какой-нибудь старый диск. Потому что на новых сейчас вот эти вот демпферы крутильных колебаний сделаны паршиво. Значит, что я сделал? Я поехал в магазин у нас в городе. Sachs, кстати, почему я заказал через интернет-магазин? У нас город маленький. Вот, и
выбора особого нету. Наличие запчастей как бы, ну, никто практически не держит, все под заказ. Если бы я знал, что оно такое будет, я бы в магазине посмотрел этот диск, я бы его, естественно, не купил. В общем, что я сделал? Поехал в магазин и купил самый обычный вазовский диск, получается. Он идет, как здесь написано на ценнике, Калина Гранта. Вот. Сейчас я вам покажу его каталожный номер. Вот его каталожный номер. 111 86 дефис 160 1130 дефис 01. Диск ведомый. Под этим каталожным номером обычно диски идут фирмы ВИС, он же ВАЗ Интерсервис. В данном случае это у нас группа ОАТ. Вот. Я так понял, это просто упаковщики, которые покупают диски у довольно приличных производителей. Вот. Группа ОАТ. А сама фирма, производитель ООО ЭВР. Не подумайте, я ни в коем случае ничто не рекламирую. Просто я хочу сказать, что купил этот диск. И то, что у меня решилась проблема. Сейчас я вам покажу, как он выглядит. Кстати, накладки на нем использованы фирмы Люк. Вот, улыбочка у нас Люк. Просто заклепка попадает, и буква L плохо просматривается. Здесь наоборот L, а остальных букв нет. В общем, смотрите, как он выглядит. Ставим. Также этот диск, по-моему, идет на приору. Вот этого люфта у нас нету совсем. Сейчас то, что этого люфта нету. Вот этот люфт у нас есть, но он очень тугой. И как раз на нем работают уже нормальные вот эти пружины, тугие, хорошие. Вот. Я вот пускаю, как он возвращается. И он уже так, нету такого грохота, стука, и все равно очень туго крутится. А вот этого люфта нету. Нету совсем. То, что если сейчас где-то что-то видите люфтит, это болт там в тисках люфтил. Вот. А так люфта нету. Еще раз говорю, я не рекламирую абсолютно эту фирму. Дело в том, что просто этот диск именно этой фирмы мне показался приличным на вид. И я решил его поставить. Но прежде чем поставить диск на Весту вот другой модели, естественно, я промерил ширину накладок, толщину, вот, высоту. Все оказалось идентичным Валио. Единственное, ширина накладок у Валио на 1,5 мм шире. Я считаю, что особо это ни на что не повлияет. Я понимаю, что этот диск создан под более мощный мотор. Но так как я не горцую, там не гоняю, нет у меня такого. Вот, у меня спокойная, размеренная езда. Вот, я же говорю, на буксире я никого не таскаю никогда. Вот, я решил, что ничего страшного не будет, если поставлю такой диск. По шлицам, по зубьям он подошел идеально. Вот. Здесь единственное имеется как слепой зуб, как его называют, по-моему. Но это ни на что не влияет абсолютно. По шлицам он четко сел, четко стал в корзину. Встал в родную корзину. Кстати, когда разобрали, корзина была в отличном состоянии. На ней еще даже заводские риски были видны, она не подогретая, цветопобежалости нету. Вот, то есть корзина в хорошем состоянии, родной выжимной подшипник металлический. Вот, поменяли просто диск. Он встал туда как родной. Все собрали, завели машину и, о чудо, все, этот стук ушел. Руку я ложу на ручку КПП, никакой вибрации нету, стука нету, как он раньше проявлялся при включении кондиционера, при включении подогрева заднего стекла с боковыми зеркалами.
подогрев сидений, если включаешь. Ну, то есть идет нагрузка на генератор, идет нагрузка на двигатель дополнительно. То есть обороты двигателя меняются, и вот на определенных оборотах этот стук появлялся. Все, сейчас этого нету. Я просто хочу что сказать вам, что проблема, как многие считают, кроется там в самой коробке. Нет, дело в данном случае именно вот этого стука не в коробке, а в стуке именно вот этого диска сцепления родного. Дело в том, что об этом, я так понял, даже дилер не знает, потому что когда они снимали, они сами были в шоке, когда посмотрели на этот диск. Вот. Я просто хочу призвать всех владельцев Вест, ну и прочих машин, там Грант, потому что я слышал, на Грантах тоже такое есть. Вот. Не отчаиваться, а, как говорится, брать ситуацию в свои руки и менять этот диск сцепления, если у вас машина еще по гарантии, по гарантии. Если дилер будет говорить, что нет, там это все нормально, вы говорите, нет, давайте заезжаем в ремзону, вот, разбираем сцепление и смотрим на диск. Если он вот так вот болтается, то ремонт за ваш счет, а он так и будет болтаться. Если вот у вас именно признаки такие, как у меня, вот, стук в коробке. Ну, на это еще будет отдельное видео, ссылочка на него будет. Вот, именно послушайте, какой звук у меня был на машине. Вот. Что дилер уже не отвертится, когда он увидит вот так вот болтанку там вот, как на вот этом валю, вот на вот этом диске, я уже показывал. Когда он увидит такую болтанку, они сами будут в шоке. Я так понял, что не все дилеры даже знают, что причина этого стука этот гребаный диск вот этот. Вот. То есть делаете, если машина на гарантии, за счет дилера. Если машина не на гарантии, смело едете, покупаете диск по каталожному номеру. Вот, поэтому вот я говорю, вот он, каталожный номер. Заказывайте, либо там желательно, лучше, конечно, не заказывать, а посмотреть его самому в магазине, чтобы вот он был такой жесткий, как вот, который я сейчас вам показал. Вот. Ну, смысл в том, что вот такой конструкции серьезный диск должен быть, а не вот эта вот фигня расхлябанная. Кстати, я заезжал в другой магазин, у нас в городе есть. Валево там был, и он был поприличнее этого выглядел. Люфты на нем были, но меньше, но я все равно не решился менять Валево на Валево, потому что, как бы, ну, я считаю, это полная лажа. Вот. А люфты на нем были примерно как вот на этом Саксе. Вот. Ну, собственно говоря, стук ушел, сейчас его нету абсолютно. И машина радует как никогда. Я год мучился с этой проблемой, год мне этот звук досаждал, так же как многим владельцам Вест. Вот. Потому что покупаешь машину за такие деньги, 600-700, люди по 800, там даже тысяч отдают. И слушать вот этот стук, и когда дилер тебе говорит, что так и должно быть, это конструктивная особенность, ну это вообще, это, я считаю, полный финиш. Я понимаю конструктивную особенность, допустим, вот у меня был Ланос, что на нем стоит гидроусилитель руля, насос гидроусилителя стоит на самом блоке, прикручен. Это неправильно, насос должен быть вынесен, потому что от двигателя он греется масло, соответственно, которое через него проходит, быстрее высыхают прокладки резиновые, потом все это соплевить начинает. Вот это я понимаю, ладно, конструктивная особенность машины. А когда с завода сновья вот это вот громыхание, ну это не конструктивная особенность, это, я считаю, откровенно брак. И я считаю, АвтоВАЗу вообще нужно отказаться просто от таких вот паршивых дисков, блин, оставить нормальное туда сцепление. Вот. Ну, в принципе, все, что я хотел сказать, я все сказал. Всем, кто досмотрел до конца, спасибо. Еще раз говорю, я не блогер профессиональный, я первый раз в жизни записываю ролик. И цель этого ролика абсолютно никакая не реклама, а просто сделать добро для людей, чтобы люди знали, как решить эту проблему. Потому что, я так понял, многих эта проблема мучает, и люди не знают, как с ней справиться. Вот я рассказываю, как я с ней справился. Мне помогло. Теперь машина меня только радует. Меня машина в целом радовала с самого начала покупки. Единственное, вот это вот меня досаждало. Вот. Кстати, по поводу затрат. По цене это вышло мне. Вот, замена сцепления в сборе 3000 рублей и развал схождения 1500. 4500 вышли работы. Плюс цена диска
1160 рублей. Вот. Ну, диски я купил, сразу скажу, дешево. На сайте Автото я смотрел, он стоит 1500. Именно вот этот, фирмы EVR. Вот. Он, кстати, на Автото, так и по этому артикулу выдает диск EVR, VIS, ну и еще много других, там Холла, по-моему. Вот, ну, кто будет какой заказывать, это его дело. Ну, как бы я купил вот такой, и почему купил, потому что я визуально видел, что этот диск хорошо сделан. Вот, так надо уже заканчивать. Ролик затянулся аж на 25 минут. Вот, работы производились у дилера 1 июля 2019 года. Ну, звук ушел. Все, я доволен. Сход-развал почему делается? Потому что, чтобы снять коробку, нужно частично разбирать подрамник. И, соответственно, углы колес сбиваются. Поэтому вот так вот делается. Ну, то есть, ремонт мне весь этот вышел 5660. Вот как-то так. Все, всем спасибо за внимание. Удачи.